Краткий обзор, быстрый рассказ. RAV4 2006 года. Не буду мучить, дебильные видео долгие делать. 2006 год, неважно какой, полный привод, не полный привод, у всех есть проблема. Стучит руль, в какой-то момент начинает стучать. Проблема, все думают, что в крестовине. Весь интернет про крестовину говорит. Здесь проблема или здесь есть. Ну, хотя чаще всего здесь у всех все целое. Типа здесь втулка, выработка и вся фигня. Собственно, что берут, делают? Берут, разбирают, снимают здесь сайлент-блок вот этот вот. Вернее, пыльник снимают его. Короче, берут крестовину, вытаскивают, переворачивают на 180 градусов, обратно втыкают. Я уже заказал себе вот эту хрень всю в сборе, но пока она едет, думаю, блин, делать нечего, разберу, может реально и заказывать не надо, почему бы нет, потому что люди говорят, я меняю, там, годами езжу, больше никаких проблем нет. Я думаю, ну пофигу, беру, начинаю, разобрал, все сделал, думаю, да, поставлю. Здесь шток не болтается, и беру руль, а руль-то стучит все равно, даже без этой крестовины, причем звук-то такой интересный. Это стало интересно. Когда начал устанавливать, увидел, что тут есть гайка, и она раскручена. Соответственно, она у всех со временем раскручивается, и проблема в ней. Теперь я беру ее, закручиваю даже просто пальцами, и уже никакого звука нету. Так что не надо ничего заказывать, не надо ничего делать. Скорее всего, у всех вся проблема в ней, она просто раскручивается. Вот и все. Всем спасибо, все довольны. Пробуйте, может быть, кому-то поможет. Я думаю, что мне поможет. В принципе, сейчас соберу, и должно все сработать. Потому что, как бы, вряд ли здесь выработка, как бы я там не трёс, там даже звука никакого нет. А в чем прикол? Что тот шток надо очень хорошо, кстати, эту гайку закрутить. Потому что даже я вот от руки закрутил, звук исчез. Но если сильно... Хотя нет, звук вообще исчез. Короче, пользуйтесь на здоровье. Видео 2 минуты. Я думаю, всем поможет. Проблема была не в этой штуке.